Итак, как сделать себе приятно? Нет, серьезно, вот недавно были праздники. Все ли получили то, что хотели в эти праздничные дни? Все ли остались довольны, удовлетворены? Было ли ощущение счастья, радости, ну или хотя бы удовлетворенности от текущего состояния своего и состояния своей жизни в этот конкретный период? Было такое, нет? Вот для тех, у кого этого не было, есть простой рецепт. Заключается он в следующем. Во-первых, вам нужно определить, в каком знаке зодиака находится Венера в вашем гороскопе. Это конструкт психики, который импринтирован вами в момент вашего появления на свет, который олицетворяет собой как раз критериальные суждения, радость и удовольствие, различные приятности, ощущение удовлетворенности. После того, как вы это сделаете, а сделать вы это можете в любом онлайн-астропроцессоре, построив свой гороскоп, свою натальную карту, там будет список планет, в каких знаках они находятся. После этого вы также идете в поисковик и пишете «Венера в таком-то знаке зодиака». Читаете интерпретацию и воспроизводите в своей жизни тот символизм, те действия, те принципы, которые соответствуют положению Венеры в этом знаке зодиака. И я вам могу гарантировать, определенную часть удовольствия вы однозначно получите. Ну а если хотите подробнее, присоединяйтесь. У меня как раз скоро будет цикл видео по положению Венеры в том или ином знаке. Меня зовут Валерий Ветер, я астролог и психолог.